Вчера у меня было одно событие интересное, которое у меня никогда не было в жизни. Бог со мной общался по-особенному. Обычно, конечно, что-то подобное было, но не совсем. Обычно иногда Бог ко мне приходит во сне, да, и показывает либо видение, либо что-то. Но иногда Бог дает проповедь мне через голос его. Иногда я сплю, во сне я слышу «блажен народ, у которого Господь Бог». И потом я понимаю в этом сне, что об этом надо проповедовать. Бог не начинает давать понять, что люди мучаются в проблемах разных, и что не надо было мучиться, столько они мучаются в своих проблемах. И что с этих проблем можно запросто выйти, и они легче решают эти проблемы, если только они будут строить свою жизнь не только на Слове Божьем, но если люди будут строить свою жизнь на голосе Бога. И когда мы получим Слово, не просто какое-то слово, как мы говорим, да, что мы получаем Слово, а именно голос Бога. Не голос такий в ухо, который говорит, а може би через Слово Божье это будет, може би через сон, може би через пророчество, може би просто через проповедь, или може би просто через книги, може би, мы не знаем, но ты будешь знать, что Бог тебе проговорил. И в этом сне, по всей Библии, Бог начал мне проводить. И он говорит, посмотри, во всей Библии ты видишь, написано, и пришло слово Господне ко мне. И как только человек, подменьте себе, везде, где там написано, и пришло слово Господне ко мне. Посмотрите, что потом следует. Как только что слово Господне приходит ко мне, все его проблемы, все его запутаница, все его вмешательство, куда он попал. И как только что и пришло слово Господне, направление находится. Ответ находится вдруг. Вдруг какое-то решение находится. Вдруг какой-то выход находится. И слово его избавило их от могилы их. Надо, чтобы Бог послал слово свое. И Бог мне говорит, слушай, выдай слово. Пусть люди начнут искать Бога по сумасшедшему. И Бог начнет вытаскивать, Бог начнет выводить людей такой скоростью, что представьте себе, что будет. Бог начнет давать стратегию. Бог начнет проговаривать. Бог начнет давать руководство. Бог начнет вести сверхъестественным путем. Написано, Деяния апостола, 9 глава, что и дышал Савл, и дышал яростью и огнем на всех христиан. Но когда он шел в Дамаск, в этой же главе, голос Бога пришел. Кого ты гонишь? Он больше не может дышать никакой огонь или яростью. Голос Бога все решил. Кто-то говорит, я не выхожу замуж, я не женюсь. Услышь одно слово от Бога. Я не говорю, вы знаете, мы всегда говорим, что возьми Слово Божие, что на основании Слова Божьего, на принципе, не об этом сейчас речь идет. Я не говорю об абстракции сейчас. Я говорю, чтобы ты цепляешься за Бога. Голос Господень над водами. Голос Господень, Он руководит всем. Бури воды, бури вод твоей жизни. Голос Бога превышает его. Превыше всякий вод голос его. Над ситуацией, над горами, над водами, над водами. Голос его. Пусть Бог проговорит. Ты поймешь, что это буря не страшно. Пусть Бог проговорит. Ты поймешь, что это буря ничего. Это потому, что ты еще не нашел слова. Ты еще не нашел голос его. Вот. Давайте будем строить жизнь нашу. Не только на Слове Божьем, но на голосе Бога. Я не говорю через физические уши. Только бесит гоняет людей Павлова через физические уши. Не за это говорю. Но ты будешь знать. Он найдет способ, как тебе проговорить. Улови Слово Божье.
Ulovi kolos Boże. I начни говорить это голосом. Начни говорить это словом. Все, что стоит еще перед тобой, все закончилось. Только ты должен услышать какое-то слово. И было слово Господне. И сказал Господь. И пришло ко мне слово Господне. И Господь проговорил. Господь, высвободи Твое слово. Высвободи Твой голос на Твой народ. И пусть Твоим голосом уравняли все наши горы. Во имя Иисуса Христа. Ты весь народ Божий скажешь. Аминь. Вы знаете, что сейчас творится в стране, да, экономически? И я в курсе, что люди наши страхуют, не страхуют, как это, ложат деньги в King's Capital и не страхуют его. Кто из вас знает, что Леон уже локнул? Потому что прилагают, King's Capital тоже хитро делают. Прилагают людям больше проценты, и люди идут на ашность. И люди не страхуют. Слушайте, страхуйте, или как там? Страхуйте свои вклады. То есть я вас прошу, чтобы мы надеемся, что ничего не будет, дай Бог, с King's Capital, но все равно страховка это двойная защита, чем ничего вообще не делает, а я Богу